Здравствуйте! Сегодня в их советах мы начнем разбирать тему под названием храп. Казалось бы, храпит человек и пусть себе храпит, ничего в этом плохого нет. Да и многие, наверное, слышали такое словосочетание, как богатырский храп, что ассоциируется с богатырским здоровьем. Но дьявол кроется в деталях, и мы с вами разберемся в них. Храп – это звук, который создает спящий человек при дыхании. За счет разных анатомических особенностей воздух заставляет колебаться структуры глотки и гортани, поэтому храп может быть как у детей, так и у взрослых. Сам по себе храп, он безопасен, наносит вред только окружающим, нарушает их социальную адаптацию, просто мешает им спать. Но очень часто храп является симптомом серьезного заболевания. Это апноэ сна, которое проявляется остановками дыхания во сне. И вот тут, конечно, нужно обращаться к специалисту, который поможет разобраться с этой проблемой, не откладывая ее в долгий ящик. Самолечение и игнорирование могут привести к серьезным последствиям для здоровья. Диагностикой храпа и остановок дыхания во сне занимаются врачи разных специальностей. Это кардиологи, пульмонологи, терапевты, оториноларингологи и так далее, с приставкой «сомнолог». Поэтому, если вы ищете в вашем месте проживания врача, то в поисковике нужно вводить как раз слово «сомнолог». Для диагностики используются разные методы. Это анкетирование, кардиореспираторный мониторинг, полисомнография. Доступность, к сожалению, этих методов исследований низкая. Далеко не в каждом медицинском учреждении есть такое оборудование, специалист. Но важно знать, что диагноз апноэ во сне можно поставить клинически. Для этого хватает данных осмотра и анкетирования. А вот чтобы определиться с лечением, уже потребуется ночное обследование. Их советы рекомендуют. Если человек храпит и вы замечаете у него остановки дыхания во сне, то обязательно нужна консультация специалиста-врача-сомнолога. Для диагностики заболевания достаточно осмотра и ночного респираторного мониторинга. По результатам этих обследований будет назначено верное лечение. На сегодня все. Если вам интересна эта тема, то пишите ваши комментарии и задавайте вопросы. В следующих видео мы разберем методы лечения храпа и остановок дыхания во сне. Всего доброго!